Уважаемые лекторы, Богатов Владимир Алексеевич, Кулиш Лариса Григорьевна. Дадим слово вначале Владимиру Алексеевичу. Здравствуйте. Сегодня я буду говорить о целебных экзотах в вашем саду. Проблема здоровья, проблема здорового питания в последние годы стоит очень-очень остро. Какой бы вы ни взяли продукт, почти везде консерванты, консерванты, консерванты. И мясо, и кончая хлебом, и водой, которая течет из крана, все у нас не для здоровья. И вот, понятно то, что укрепить свое здоровье нужно питаться почаще овощами, фруктами и ягодами. Некоторые даже, некоторые говорят, что я буду там возиться в земле. Даже много таких я встречаю, разговариваю с людьми. Я пойду там в Магнит, Пятерочку, там все есть. И овощи, и фрукты, и ягоды, все есть в торговой сети. Но ситуация какая? Сейчас я сказал, что здоровое питание – это большая проблема. Сахарный диабет, если даже взять, это раньше было очень редкое заболевание. Это так говорили, у него сахарный диабет, это как-то жалели. А сейчас у моих знакомых, у каждого четвертого сахарный диабет. Эта ситуация с онкологией, она вообще, это страшная ситуация. Кому приходилось туда приезжать, в эту больницу в приемные дни, наверное, видели, что там творится. Там в коридорах лежат, в палатах мест не хватает. И выход, как говорится, в ягодах обязательно фрукты, овощи, ягоды. Но почему я не советую, не рекомендую покупать эти фрукты, овощи, ягоды в магазинах? Потому что они там ядрененькие такие все, лежат по полгода или даже год. Виноград там сейчас лежит и будет лежать в мае. Хотя он созревает, допустим, на юге в июле месяце. Вот сейчас я вам зачитаю даже научные труды, там есть, научные труды Чебоксарского филиала Главного ботанического сада Российской академии наук. Это тираж очень маленький, 150 экземпляров, и так что эта книга поступила только в научное учреждение и ведущие библиотеки. Но хочется поделиться информацией, которая тут у меня статья, как раз про фрукты и овощи. Можно даже страницу сказать. Страница 36, 36-я страница. Тут статья про виноград, про которую мы еще будем говорить далее, на следующих занятиях. Но это тут у меня касается всего. При выращивании используют широко везде гербициды, фунгициды, инсектициды. Уже реки все отравили, эти с полей весной гербициды стекают в малые реки. Также применяют удобрения, которые содержащие нитраты. Нитраты безбожно добавляют. И у людей это провоцирует аллергию, вызывает отравление. Исследования показали, что от них возникают долгосрочные проблемы со здоровьем, ухудшение памяти, депрессия, онкология, болезнь Паркинсона, а также увеличение риска диабета. Нитраты изменяют состав крови, в результате образуется метглобин, но в отличие от гемоглобина он не переносит кислород к тканям организма, что способствует гипоксии. Далее, это так они выращивают, это на наших югах. А далее что? На наших и на других, там, допустим, из Латинской Америки тоже поступает, все такое красивое, без единого пятнышка. До того, как товар попадает на прилавки, может пройти от нескольких недель до нескольких месяцев. Поэтому овощи, фрукты получают следующую порцию химии. Это уже второй этап идет на хранение, которая должна их уберечь от порчи и сохранить внешний вид до того момента, как они пойдут на продажу.
Перед отправкой на экспорт фрукты и овощи обрабатывают бромистым метилом для уничтожения вредителей. На складах их распыляют газом с фунгицидами, различными сернистыми соединениями, вызывают обострение у астматиков. Цитрусовые яблоки и другие фрукты могут быть обработаны дифенилом, который является сильнейшим аллергеном и канцерогеном. Запрещен в США, в Западной Европе. Вот вы слышите, в США он запрещен, где ГМО разрешено, а дифенил там запретили в США. А у нас в России широко используется дифенил. Он оказывает фатальный урон для здоровья человека, нервная система, печень, почки. Далее, в США, Китае овощи и фрукты облучают ионизирующей лучевой радиацией, что позволяет продлить хранение. Вот дифенил – это Е230. Если увидите Е230, уже брать в руки этот продукт ни в коем случае нельзя. Вот. Ну, в общем, понятная ситуация. У нас то, что у нас продают. И поэтому выход не покупать в этих магазинах фрукты, это овощи и ягоды, а выход у нас другой – выращивать на своих садовых и огородных участках, на дачах, деревнях, у кого есть земля. Ну, простой совет, это вообще-то банально, всем понятно. Выращивайте те растения, которые подходят для вас. Если нужно поднять у вас давление, у вас низкое давление, сажайте одно, лимонник. Если нужно понизить, сажайте другое, калину. Ну, вот там, допустим, или аронию черноплодную сажайте, но только много ее есть нельзя. Ну вот, теперь я уже Так, вот одну книжку я показал. Антон, переключи. Так, вот теперь вторая книга тоже «Научные труды Чебоксарского ботанического сада Российской академии наук». Это филиал Главного ботанического сада в Москве. Ну, в общем, тоже тираж, я уже говорил, тираж небольшой. Так что до населения это, как бы сказать, не дойдет, кроме тех, кто регулярно ходит в библиотеку. Статья здесь моя тоже очень полезная, «Культура гингобилоба». Ну и поэтому я эту свою статью как бы сделал маленькую книжечку. Маленькую книжечку уже приобрести, достать легче. Вот, гингобилоба, следующее. Вот гингобилоба. Что это за растение гингобилоба? Ну тут сразу надо сказать, половина людей говорят, что мы не знаем, что это такое, первый раз слышим, что такое гингобилоба, а половина говорят, что гингобилоба у нас расти не сможет, это южная культура. Вот так категорически, без всяких там испытаний, обоснований, вот так утверждают. На самом деле можно выращивать, и я выращиваю. Но сейчас расскажу про это растение. Это реликторовое растение, оно старше динозавров. Это самое древнее на Земле растение с листьями. Вот сначала на Земле появились голосеменные хвойные растения, потом появились лиственные. Но вот гингобилоба, вот вы видите, у нее как бы листья, да, на самом деле относятся к семейству голосеменных, к хвойным относятся. И удивительная вещь, вот эти листья, оказывается, это сросшиеся хвоинки. Это просто хвоинки вот так срослись, и вот получились такие листочки раздвоенные. В общем, этим деревом интересуются давным-давно, называют его храмовым деревом, потому что в Китае, в Японии, во всех монастырях, там, храмах сажали гингобилоба. И это растение удивительным образом после атомной бомбардировки Хиросимы и Нагасаки, это первое растение, которое обуглено было, если черное, можно сказать, и оно это выжило. Это вот у них в Японии как символ жизни, это вот жизненность силы является это растение гингобилоба. Так, и теперь, его лекарственные свойства. Самое главное его свойство – это
улучшает капиллярное кровообращение. И знаете, вот капиллярные, тончайшие капилляры очищает. И капилляры в головном мозге человека. А головной мозг, он это самое, через 6 минут после доставки кислорода погибает. Больше всего кислорода, значит, требует головной мозг. Это поступает кислород с кровью. И по мельчайшим капиллярам доходит до всего. В общем, как сказать вам, вот не с головы даже, а вот просто вот про пальчик, вот так легче будет понять. Вот вы ущипнете свой пальчик, да, чувствуете, что больно, значит, там есть нервы. Это понятно. Нервы, они не существуют отдельно от организма. У тончайших нервов, которых вы не видите, они тоньше волоса, они окружены оболочкой, в которой содержится кровь. И вот, как раз гинго билоба, вот эти тончайшие капилляры, и вот в головном мозге все вот это снабжаются кровью, все нервные системы и вот головной мозг. И у нас, как у людей, не будет старческой потери памяти, болезни Альцгеймера, ну, много заболеваний, деменция, вот говорят. Итальянцы, французы и немцы после 40 лет все потребляют гинго билоба. Хоть гинго билоба считается плодовым растением, ну, серебряный абрикос еще называют его, у него яблоки, плоды, как серебряный абрикос. Но нам плоды не нужны в данном случае, нам нужны листья, используются листья. А листья мы легко можем получить. Вот гинго билоба, вот расскажу про... Это прежде чем рецепты сказать, вот каким свойством обладают. Он обладает иммуномодулирующим противовирусным действием, расширяет просветы сосудов, и при передаче нервных сигналов нормализует давление, нормализует уровень холестерина, в общем, улучшает память, сохраняет ясность ума, рассасывает кисты и узлы, стимулирует клеточный метаболизм. Тут много, очень много. Сахарный диабет обязательно, потому что как раз вот при сахарном диабете у мужчин ноги, вот пальчики, ноги, потом нога, это начинается там до ампутации доходит. Ноги чернеют и ампутируют, потому что кровь не поступает. И как раз при использовании вот гинго билоба мы можем решить эти все наши проблемы. Можем это посадить и использовать. Ну и очень просто его сделать. Сухие листья, 50 грамм листьев заливают 500 грамм водки, и все. Вы собрали 50, или можно сделать настойку на водке. Это второй способ. Ну да, там, сейчас прочитаю до конца. Настаивают 2 недели, вот на водке вот это настаиваем 2 недели в темном месте, процеживают и принимают по 10-20 капель 3 раза в день, курсами по 1 месяцу с небольшими перерывами. Но вот мы, садоводы, все в основном уже не можем сказать, что мы молодые, и поэтому это очень-очень актуально. Для тех, кто думает, что это самое, одни, значит, не знали, теперь узнали, думают, что у нас не будет расти, я могу сказать, что в Санкт-Петербурге растет 10-метровое дерево гинго билоба. Гинго билоба в Москве 13 экземпляров растет. Кроме этого, у садоводов Нижегородской области и Республики Татарстан. Один там это в очень большом количестве высадил. И мы на своих участках тоже можем его посадить. Вот как Мичурин ранее говорил, то, что любое растение южное мы можем перенести на 300 километров севернее, а далее уже нужен новый сорт. Ну, у нас идет глобальное потепление. Я сначала привез 2 саженца из Сочи. Здесь не 300 километров, здесь, наверное,
тысячи километров. 2000 почти. 2000 почти километров. Но ради эксперимента я их привез. В первые года я их утеплял. Это конечно, переживаешь, вдруг не перезимует. Опилками полностью, плотно-плотно опилками. Потом лутросил. Потом, значит, пленочки накрывал. И все нормально перезимовывали. И потом ежегодно все меньше начал класть. Сейчас просто одна пленочкой бросаю. И когда выпадет снег, я накидываю снег. И все. Никаких проблем. Это еще что важно. Нужно выращивать его не в один ствол, как дерево, а у нас, вот опыт показывает, что при нашем климате в открытом грунте вполне реально выращивать гинго-билоба в кустовой форме. И я, значит, сейчас уже давно занимаюсь этим растением. Эти первые два, которые я привез, один посадил на солнечное место, другой в темное, затененное, специально так посадил, умышленно. Оба растут нормально, но на свету опережает рост. И сейчас сильно не утепляю, без всяких проблем, без всякой возни, ничего не нужно там над ним колдовать, в засуху полить, там один раз, допустим, подкормить. И отлично перезимовывает это растение. Вот это вот. Как вы укореняете? Это первые два растения, я сказал, привез из Сочи. Там рядом с Сочи есть питомник, плодовый питомник, плодовых декоративных культур. Далее я, в общем, приезжал к нам сюда, в Чувашию, в Фитолайн, пригласили ландшафтного дизайнера Вильямса. Вот мы с ним подружились, я там был переводчиком, переводил с латыни на русский язык. Мы с ним подружились, я ему, значит, высылал лимонник китайский. У него, кстати, не было лимонника китайского. А он мне высылал из Голландии уже семена гинго-билоба. Кстати, уже репродукция не из Сочи, а из Голландии, это понятно, что она более зимостойкая. Это ясно. Так, вот теперь следующее растение. Так, нет, выше надо, лимонник китайский. Повыше. Это актинидия, да? Это актинидия, да. Ага, ниже. Чуть-чуть. О, это самый конец получилось. Выше, выше, выше. Ну, сейчас пока начну рассказывать. Еще выше, вот наверх. Еще. Так, это барбарис, это кизил, еще выше. Почему же это не ходит? Еще выше. Нет, что-то кругами пошло. Ну, там сразу целебное растение, целебный зод в вашем саду, и следующее будет это лимонник китайский. Ну, ладно, пока я начну, пока он начнет. Ну вот, лимонник китайский. Это тоже удивительное такое ценнейшее растение. Растет, вот следующее будет как раз, следующее. Шелковец вышла, следующее. Вот, все, лимонник китайский. Лимонник китайский, это, знаете, это и декоративное растение. Для вертикального озеленения можно использовать до 7 метров. Вырастает он в высоту. Беседки там, какую-то сторону, там дача там или еще что-то где-то. Опору нужно обязательно. Вырастает на родине до 10, до 15 метров. У нас метров до 8 может вырасти. И если сажать, то, конечно, на расстоянии 1,5 метра лучше сажать. Некоторые через полметра сажают. Это слишком близко будет. Ну вот, кроме того, что это растение декоративное, оно очень целебное. В Китае, при этом податях императора Китая, после женьшеня он занимает 2-е место. Прекрасно. Почему это 2-е место занимает? Это, ну, исходя из его лечебных свойств, сравнивая с женьшенем, я скажу, оно более ценное. Но 2-е место занимает, потому что вот заходишь в тайгу, через полчаса лимонник китайский ты найдешь. А женьшень,
Вот я за 2 года ни одного не нашел женьшеня. Ну, конечно, я, наверное, тогда и не знал, что нужно искать осенью, когда красные ягодки женьшеня видны. Ну, в общем, это лимоник китайский, он на 2-м месте стоит, это самое, там в Китае. Подать температуру, могу сказать, это и до сих пор сохранилось подать и до сих пор. И в Китае подать, и у нас тоже. Это когда приезжают генералы с проверкой на объекты военные, они предпочитают приезжать в сентябре с проверкой. И их угощают обычно ведро лимонника китайского. Не ведро, а бочку лимонника китайского перебранного. Может быть, не везде, вот там, где служил я, это так было, тут голословно утверждать нельзя. Так, ну, в общем, ягоды. Нанайцы удигейцы съедали горсть сухих ягод лимонника китайского и гнали соболя до изнеможения, пока он бездыханно не падал на землю. В общем, про женьшень такого нигде не написано. Это сильнейший энергетик. Он не истощает организм, он дает энергию. Далее. Это растение, оно изучено полностью досконально. Я прочитал все книги, которые только находятся в нашей национальной библиотеке, интернете, все это изучил про лимонник. Это одно из моих любимых растений. В общем, в 1942 году оно было полностью изучено. А тогда, вы знаете, во время войны все для фронта, все для победы. И вот ягоды лимонника давали летчикам, особенно перед ночными вылетами. Когда человек горсточку съедает лимонника китайского, он ночью уже лучше видит. Удивительное свойство. Улучшает слух, кожную чувствительность. Это вот со всех сторон. В госпиталя тоже поступал лимонник китайский. Бойцы быстрее выздоравливали, когда они потребляли это растение. И давление. И знаете, как интересно, вот давление регулирует. У кого пониженное давление, ешьте ягодки, и оно будет повышать. У кого давление повышенное, понизить можно листочками и веточками. Подсохшие веточки подрезают и бросают в чай. Так что даже вот мы, когда вот там в горах Сахата-Алине, мы не заваривали черный чай, мы предпочитали заваривать лимонник. Он гораздо вкуснее, чем этот черный чай. Дальше лечит гастрит, язвенную болезнь, астму, бронхит, туберкулез. В общем, тут долго все перечислять. В общем, 16 заболеваний. И сахар в крови снижает. Для диабетиков тоже подходит. Еще что вот хочется сказать. Может быть, кто-то мою подсказку, так сказать, использует. В общем, у нас в городе есть такая сетевая сеть «Мир Селена» называется. Они носят значок «Селен». Вот они пригласили меня на занятия. Ну, я обычно в таких случаях на первый схожу, а больше уже не хожу, конечно. Ну, пришел я, они говорят, вот астрагал. Я говорю, что астрагал? Он говорит, там много селена, 6 мл на 100 грамм, как оказалось. Ну, в общем, они дали мне книжку. Я все не буду рассказывать. Дали мне книгу, я открываю книгу «Селен». В селене содержится 6 миллиграммов, то есть астрагал, а в астрагале содержится 6 миллиграммов селена. Я знаю про лимонник. В этой же книге открываю лимонник. В листьях лимонника селена содержится 24 миллиграмма на 100 грамм сырья. Это в 4 раза больше, чем в астрагале. Они весь свой бизнес построили на астрагале. Ну, понятно, что проще это построить бизнес на лимоннике. Укрывать его не надо. Это даже вот промышленный виноградник, сейчас промышленных виноградников становится все больше. У нас северный виноград приходится укрывать, а лимонник китайский, он выдерживает 45 градусов мороза. Укрывать его нельзя. В общем, то есть не надо. И, как я вам сказал, и ягоды, и листья, и веточки, он просто со всех сторон, это замечательное, оно приятное. Вот, допустим, одно дело лечиться там пустырниками, валерьянками, которые неприятны, когда это самое, или там пиявками лечиться, а другое дело вот такими приятными ягодками.
Ягоды можно высушивать, ягоды можно засахаривать, ягоды можно делать 5-минутку варенья. Это замечательное будет, замечательное варенье. Но я теперь уже перейду на другое, на айву японскую, потому что тут времени не хватит на следующее. Айва японская. Айва японская, вот это цветок айвы японской. Цветет, понимаете, 2 недели. Это декоративное растение, оно пищевое растение и лекарственное растение, вот со всех 3 сторон. 2 недели вот такой пышный красный куст. Далее он отцветает, вот следующую покажите, образуются плодики. Следующее. И эти плодики, они кислые, кисловатые, но такие ароматные, это просто вот мне не попадалось таких ароматных плодов других растений. Ну, допустим, яблоки, груши, всем известные, они такого аромата не дают. Вот на кухню ложите 10 плодов, у вас в кухне стоит аромат. Аромат вот именно это японская айвы. Огромное количество витаминов, поэтому он кисленький. Его так есть невозможно. Надо только засахаривать 1 к 1 с сахаром. Цукатики такие делать. Переслаивать сахар, это айва, сахар айва. И получается сильнейший такой ароматнейший экстракт. Его можно добавлять, ароматизировать и другие варенья, или куда хочешь, или просто так есть. Там использование различное. Ну, по количеству витаминов он гораздо превосходит. В 10 раз больше, чем в лимоне содержится витамина С. Там и калий для сердца, там, и при гипертонии идет. Очень много полезных свойств у айвы японской. Вы знаете, когда вот первый раз я в чайник просто нарезал плодов 7, и у меня чайник был, оказывается, беловатый по краям, там накипь была. А потом, когда я начал лить, чайник стал чистым у меня, абсолютно чистый. Да, столько кислоты, что он у меня вычистил мой чайник, совершенно чистый чайник стал. В общем, это растение тоже, оно неприхотливое, как раз относится к любимой категории многими. Посадил и забыл, все. Только на солнечное место, единственное на солнечное место. Вы посадили его, полили, и все, можете больше не тревожиться. Больше ничего делать не надо. В литературе пишут, что надо сажать для перекрестного опыления не менее 3 штук. Это самое. У меня 1 растет куст, 2 куста нет, урожай большой, 3 семьи мы его едим, сейчас он разросся, и без всяких проблем. Даже можете 1 куст посадить. Потому что 3 куста, они в объеме расширяются до 1,5 метров. И очень много займут места, и вы просто не сможете его за зиму употребить. Так, актинидия следующая. Актинидия только, наверное, успею начать. Я вот расскажу вам интересную систему. Вот актинидия каламикта, следующее растение. Оно вырастает тоже на юге, то есть не на юге, в Сихотэ-Алине, в Приморском крае, 15-20 метров высотой. У нас примерно вырастает 10 метров высотой. Очень вкусные ягоды. Они сладкие, чуть-чуть кисленькие, такое ощущение чуть-чуть кисленькие. И что интересно, чуть-чуть кисловатые ягоды, витамина С содержится больше, чем в лимоне. Вот 3 ягодки актинидии съедаешь, суточная норма витамина С. А лимон вы вот так просто так вы не съедите, лимон без сахара. А его можно съесть 3 ягоды от одно удовольствие. И про вкус еще одно данное я вам скажу. В 1911 году в Париже на всемирном конкурсе вин вино из актинидии каламикты заняло 1 место. Это в Париже. Это ведь не Улан-Батор, Париж. В Париже там специалисты по винам сидят. Вот так я сейчас скажу, какие виды, и все, больше остановлюсь. Вот не только актинидия каламикта есть актинидия острая. Вот следующее покажите. Сейчас очень много сортов. Актинидия острая, другой вид уже, тоже много сортов ее. Вот, допустим, актинидия каламикта, вот я не забыл сказать, у меня сорт Клара Цеткин, потом 1 сорт видовой, и 3 сорт у меня, это актинидия ленинградская крупноплодная.
Все три плодоносят, они у меня все однодомные, то есть мужчина и женщина в одном дому. Далее покажите следующее. В нашем регионе можно выращивать актинидия джиральда. Оно еще крупнее. И вот сейчас я вам... почему актинидию китайскую, то есть актинидию каламикту, все называют северным киви. И вот сейчас вы поймете, почему северным киви. Следующее покажите, следующее. Вот следующее растение, это тоже актинидия, но видовое название у нее актинидия китайская. Актинидия китайская – это киви. Киви – это птичка австралийская, это торговая марка. А само растение – это актинидия китайская. Конечно, мы вырастить его не сможем, это без отапливаемой теплицы, это растет на юге Китая, родина. А вот наша, про которую вот я начал было говорить, актинидия каламикта, это на севере Китая, Приморье, Хабаровская область и Амурская область. И у нас. И у нас, у садоводов. В общем, надо все, что вот я сейчас говорю и что буду это рассказывать на следующих занятиях, это все испытанное мной в течение 30 или даже уже 40 лет. Так что, чтобы иметь хорошее здоровье, нужно выращивать самому фрукты, ягоды, овощи свое. И тогда, и, кстати, говорят, и растения, они запоминают своего хозяина, ждут тоже нас, когда мы к ним подойдем, и нас благодарят, улучшают наше здоровье, наши же растения. Ну, на сегодня все. Следующее. Значит, сегодня мы будем с вами рассматривать тему тыквенных. Конечно, времени очень мало, и сколько успею. Значит, тыквенные культуры – это тыква, кабачки, патиссоны и огурцы. Более подробно я остановлюсь на огурцах. Но перед тем, как перейти к своей теме, я хочу сказать, что Владимир Алексеевич постеснялся прорекламировать, что все эти саженцы можно приобрести у наших в клубе садоводов. Поэтому обращайтесь в библиотеку, на сайт. Вот наш сайт в клуб садоводов и огородников. И связывайтесь со специалистами, которые имеют этот посадочный материал. А теперь перейдем к основной теме. Значит, как всегда, с чего мы начинаем? С семян. Семена. Есть некоторые выращивают сами огурцы сортовые, также и гибриды. И вот сортовые гибриды, сортовые семена можно получать с сортовых огурцов, можно получать семена самим. Только одно маленькое уточнение, как выбрать сам плод. Вот плод имеет либо округлую форму огурец, либо треугольную, либо четырехугольную. Так вот, женские семена имеют четырехугольную форму. И поэтому, если вы сами получаете семена огурцов, только с сортовых, тогда вот ищите именно такой огурец для того, чтобы получить хорошие, качественные семена. Но сейчас больше всего, и я в том числе, покупают гибриды, натощак не выговоришь, партенокопические сорта, самоопыляемые, либо гибриды есть как самоопыляемые, так и пчелоопыляемые. Чаще всего самоопыляемые покупаем. И вот я так потихоньку буду показывать фотографии и рассказывать о том, как выращиваем. Значит, у нас тоже регион – это теплолюбивая культура, регион, где весна наступает поздно, и если хотите получить ранний урожай,
то можно рассадным способом. Какая особенность выращивания рассады? Вот нам уже тут вопрос задали. Как подсвечивать рассаду? Значит, рассаду выращивать огурцов я выращиваю всего 5 кустиков, но сажаю обычно 3 в бочке, да. Капризная она, более капризная, чем у перца и томатов. Рассада очень быстро вытягивается, поэтому с первых дней, как только появились первые семидольные листики, нужно сразу досвечивать. Я досвечиваю, у меня просто, поскольку я очень мало выращиваю их, я сказала, обычная лампа, вот настольная лампа с таким гибким шлангом, как бы можно сказать, да, вот она нагибается, обычная, самая обычная лампа, даже не фитолампа, потому что сажаю я на рассаду где-то, конец марта, начало апреля. Это вот всего 5 корней. И досвечиваю. Рассаду огурцов ничем не подкармливаю, кроме специальной подкормки для рассады, где есть весь комплекс удобрений, да, и вот таким образом, значит, то, что касается рассады. Почему так сложно ее выращивать? Нужна очень высокая влажность, 60-65%. Нужна очень высокая температура, не ниже 20 градусов, это 20-25 градусов. Далее, нужно очень много света. 14-16 часов должен быть световой день, то есть чтобы лампа горела независимо от того, там солнечная погода, пасмурная, но чтобы они хорошо освещались. И еще в это время очень много другой рассады, сами знаете, у огурцов листья большие, приходится их расставлять, все время раздвигать, чтобы они не вытягивались. Поэтому я рассаду уже в апреле выхожу в огород, на участок. У меня вот дуги, и я выращиваю там под дугами. Не пересаживаю рассаду. Огурцы категорически не переносят любую перевалку, поэтому очень сильно болеют. Если уж в стаканчике посадили одно семя, одно семечко, да, то вместе сразу с этим земляным комом сажаем в землю. Дальше. Что касается рассады. Рассаду нужно поливать каждые 2 дня теплой водой. Так, далее. Посадка в грунт. Значит, вот такие уже много лет разные способы я использую, но последние годы выращиваю именно так. Можно сказать, таким способом все время сажаю, но пробовала разные, и этот мне больше всего понравилось. Значит, вот на грядке, которые у меня где-то около метра, я делаю такие 2 глубокие траншеи, вот их видно на фотографии, да, и в эти траншеи закладываю, если так можно сказать, всякий мусор, не совсем, значит, листья, которые я собираю осенью, и они вот пролежали у меня в компостной яме, не перегнили еще. Вот, значит, все из компостной кучи, все то, что не перегнило, закладываю где-то не меньше 10-15 сантиметров. Вот эти траншеи я делаю на 1,5 штыка лопаты, то есть глубокую такую. Можно сказать, это теплая грядка. Затем сверху укладываю перегной и уже в такой траншее делаю посадочные ямы. Почему я делаю такие траншеи? Во-первых, там все преет, когда перегнивает, это дает тепло огурцам. Во-вторых, огурцы, так же как и томаты, образуют дополнительную корневую систему на стволике. То есть потом я их подокучиваю, да, они дают корневую систему. И когда мы рассматривали томаты, я вам говорила, я стараюсь посадить уже тогда,
чтобы корневая система не развивалась, а начался развиваться сам кустик, да, то у огурцов это допустимо. Почему? Потому что, дальше я буду рассказывать, но даже сейчас уже скажу, что до 6-го листа я убираю все плодики, все завязи, для того, чтобы куст, плеть, огуречная плеть набрала силу. И еще, вот такая траншея позволяет, вода не растекается, она собирается в траншеи, и корневая система всегда увлажненная. Огурцы очень большие водохлебы. Один куст может, в солнечную погоду выпивать до 3 литров воды. То есть представляете, как обильно их нужно поливать, за счет чего? Потому что у них, сами знаете, какие большие листья, идет большое испарение, а в период плодоношения сам огурец состоит на 90% из воды. Так, значит, что касается посадки. Значит, вот в посадочную эту яму или вот в траншею я ложу золу, перегной. Огурцы – это, пожалуй, единственная овощная культура, которая легко переносит свежий навоз. Другие культуры, ни одна культура не выносит свежего навоза, а вот огурцы выносят. И прекрасно. Значит, добавляю там или что есть перегной, свежий навоз. Еще один момент. Вот в огурцы и во все тыквенные, непосредственно в посадочную яму я ложу крапиву. И если в томаты я ложу там 3, 4, 5 листочков, то здесь такую крупную, большую гроздь нарезанной крапивы. Хорошо приживаются, хорошо растут, очень любят. И потом я делаю жидкую крапивную подкормку. Вот крапиву огурцы любят. Ну, посадили мы огурцы. Дальше, значит, по уходу за огурцами. Вы знаете, вот говорят, танец с бубнами, да? Кстати, выложила очень много роликов на канале ВКонтакте, в Одноклассниках, на своей страничке, найти меня легко, Лариса Кулиш, город Чебоксары. Такие же ссылки, я просто не знала, я их не видела, но сегодня мы их нашли. Выложу обязательно на канале библиотеки всех тех видеороликов, которые я выложила. Там есть все. От посадки семян, высадки рассады, формированию куста и все от начала до конца. Не ленитесь, посмотрите, очень много материала письменного, то есть тоже посмотрите. Далее, уход. С чего же начинается уход за огурцами? Вот очень важно для огурцов, я выращиваю вот такие плети. У меня не листается, Антон. Так, вот я в бочке тоже выращиваю. Ну вот вы обратили внимание, там с южной стороны, вот когда весной это хорошо, греется хорошо, а летом очень жарко огурцу, настолько жарко, что бочка вот не прикоснуться к ней, да, тогда я закрываю ее также фольгой. Я вам показывала рассаду перцев и рассаду свою дома, да, как я делаю. Также я закрываю бочку фольгой, чтобы свет немножко отражалось и бочка не перегревалась. Дальше по ходу буду демонстрировать следующий. По ходу буду демонстрировать, вот видите, как растут они под дугами у меня. Огурцы не любят сквозняк. Ни на стадии рассады, ни на стадии выращивания. Поэтому я приоткрываю с одной стороны, прищепками закрываю и таким образом проветриваю. Они очень любят влажную среду, поэтому особо
и не нужно открывать, пока они не начнут плодоносить, просто немножко приоткрыть, но чтобы там постоянно была влажная среда. Следующий. Значит, вот вы видите, значит, это уже рассада подросла. Я также использую бутылки, как и для других культур. Посередине вы видите емкости с водой для того, чтобы увеличить влажность. И еще, как сопутствующую культуру, здесь вот посередине грядки я сажаю укроп. Огурцы любят вот такое соседство с укропом. Следующий. Ну вот видите, как они формируются, растут. Так постепенно подвязываю. Затем следующий. Раньше подвязывала просто на каждый кустик веревочкой. Ставлю 2 трубы в конце каждой с торца грядок и подвязываю на шпагат. Сейчас я использую, следующий. Сейчас я использую, это уже сами огурцы. Ну вот здесь увеличь немножко. Здесь вы можете посмотреть, какой урожай. Видите, как много огурцов, да? Все практически усыпано плодами. Следующий. Здесь, видите, укроп внизу, так же, как я говорю. Вот тоже много завязей. Очень много молодых огурцов. Дальше следующий. Ну вот эта сетка. Я сейчас использую вот эту сетку. Удобнее, чем шнур, потому что можно дополнительные боковые плети тоже закрепить. Они легко, просто продеваешь их в ячейку, и они прекрасно крепятся. Следующий. А вот на этом остановимся подробнее. Это август месяц. Вот вы видите, здесь и укроп растет на переднем плане. Дальше чуть-чуть увеличь. Низ голый. Значит, это вот такая технология выращивания огурцов. До 6-го листа я убираю все боковые пасынки и все завязи. Вот вы знаете, я не просто прошу вас, я вас умоляю, пожалуйста, не жалейте, да, там уже огуречики с цветочком, но абсолютно уберите все до 6-го листа. Для чего это нужно? Это позволяет сформироваться хорошей, мощной корневой системе, так как плоды забирают на себя силу, и позволяет сформировать хорошую плеть, которая даст нам обильный урожай и при хорошем уходе будет плодоносить до конца августа. Чуть-чуть подними немножко. Вот обратите внимание, это конец где-то августа. Все листочки зелененькие, нигде никаких пятнышек, нигде никаких болезней, ничего нет, они ничем не болеют. И просто плети потом перерастают вот эту горизонтальную трубу и плетутся. Дальше как я формирую огурцы? Дальше формирую следующим образом. Где-то до 50 сантиметров я убираю все боковые пасынки. В роликах, посмотрите, там есть. Вот как там написано, так я и делаю. Значит, убираю все боковые пасынки. После 50 сантиметров я оставляю по одному пасынку и по одной завязи и прищипываю этот пасынок, оставляя над огуречиком один только листочек и прищипываем. Кстати, для молодых садоводов, может быть, кто-то даже и не знает, и я допускаю это, как отличить женский цветок от мужского. Значит, у мужского цветка просто цветочек, желтенький цветочек. Женский цветок отличается тем, что он как бы на огуречике уже. Вот если есть маленький огуречек и цветок, значит, это женский. Если это пчелы опыляемые, то его обязательно должны опылять пчелы. Есть тоже специальная технология, чтобы привлечь пчел. Очень коротко остановлюсь, конечно, на ней, хотя я сейчас уже не выращиваю эти пчелы опыляемые. Значит, можно развести водичку вот на стакан воды столовую ложку меда
и в баночках развесить там, ну, в середине кустиков где-то, пчелы будут прилетать. Можно сделать более слабый раствор, примерно столовую ложку на пол-литра воды, и опрыскать по листочкам. Но есть одна опасность. Вы привлечете не только пчел, но и других насекомых и мух в том числе. Поэтому это делать можно, но вот выбирайте сами. Теперь, значит, следующий, мы говорили, еще один момент, который хочу остановиться, чтобы вы знали. Нет, закончу с формированием. Первый, после полметра, оставляем на пасынке 1 огуречек. Следующий узел на пасынке оставляем 2 огуречка и прищипываем. Следующий оставляем 3 огуречика и прищипываем. Ну, а там уже время подошло, пусть они растут сами как хотят. Конечно, это загущает, но вы основной урожай к этому времени уже соберете, потому что основной урожай у вас будет не на пасынках, а на основной плете. Но это я имею в виду огурцы самоопыляющиеся, партенокопические, да, у которых неограниченный рост, и они могут очень-очень долго плодоносить, если правильно ухаживать, не позволять им заболеть. Дальше. Дальше о чем нужно поговорить по уходу. Вот молодые, пока они еще не начали плодоносить, подкармливать нужно больше фосфорного удобрения дать им. Фосфорное удобрение позволяет развивать мощную корневую систему. А как только начали плодоносить, то увеличить азотное удобрение и увеличить... Ох, у меня совсем мало времени осталось. Теперь в темпе вальса, как я говорю. Калийное удобрение. Огурцы любят калийные подкормки. Значит, что я использую? Я использую зеленое удобрение. Я использую настой куриного помета. Любят хлебные подкормки, то есть замочите хлеб и хорошо постоит, процедить и поливать. Любят зольные подкормки, любят любят еще по поливу. Значит, полив корневые, это все я сказала о корневых подкормках. Любят внекорневые подкормки. Внекорневые подкормки я использую вместе с обработкой или профилактикой против болезней. Я использую литр сыворотки на ведро воды и 30 капель йода. Эту подкормку делаю в течение всего периода каждые 2 недели. И огурцы не болеют. Иногда добавляю 1 раз в месяц борную кислоту. Дальше, чтобы не было корневой гнили, 1 раз за весь сезон я поливаю зеленкой. Это где-то 15-20 капель зеленки на 5 литров воды. Мне хватает, я сажаю всего 14 корней, 7 с одной, 7 с другой, на расстоянии 45 сантиметров, 40-45 сантиметров, вот 3-метровая грядка, вот так. Дальше что еще? Вы видели, что я убираю все листья, то есть убираю плоды собираю каждый день или через день в крайнем случае, небольшие, не более 10 сантиметров, не даю перерастать, но вот такая грядка позволяет легко ухаживать, легко смотреть, хорошее освещение, поэтому каждый день я подхожу к этой грядке. Убираю все листья до первого плода, все нижние листья, вот вы обратили внимание, голые как бы стебли одни только стоят, а верхние питают и позволяют работать, фотосинтез работает. Обязательно убираю желтые листья, убираю плоды искривившиеся. Кстати, хочу сказать, не сажайте рядом пчелоопыляемые
и самоопыляемые, потому что если самоопыляемые плоды попадает, пчела опыляет, тоже получается искривленный плод. В роликах я дала вам, как определить, какого питания не хватает, калия, фосфора и так далее. Посмотрите внимательно ролики. Дальше что я еще убираю? Я убираю усы. Вы знаете, у меня был знакомый директор подсобного хозяйства на заводе РТИ, и он сказал, у нас вот мы каждый раз убираем 10 усов, это один дополнительный огурец. Вот так он сказал, я так делаю. Нужно соблюдать севооборот. Огурцы болеют, и желательно на следующий год их на этом же месте не сажать, а обязательно посадить на другом месте и возвращать на старое место не ранее, чем через 2-3 года. Далее. Огурцам надо устраивать стресс, то есть примерно неделю нужно не поливать, для того, чтобы они чувствуют, им надо выжить, они же для чего растут? Для того, чтобы дать потомство, а огурцы это их потомство. А если мы их не поливаем, они сразу выбрасывают много женских цветов. Это в начале, да? Да. В самом начале, перед тем, как они начинают плодоносить. Или вот если к концу, вы тоже заметили, что урожай снижается, то же самое. Перестаньте поливать их на недельку, и они как бы вновь возрождаются. Так, ну что, я совсем не рассказала как бы о том, что ни о кабачках, ни о тыкве. Я кабачков выращиваю очень много, храню, там есть ролик, да, у меня также кабачки хранятся до нового урожая. Вот сегодня я только 2 кабачка разделала. Значит, почему я храню? Потому что огурцов в это время нет, а кабачки содержат все те же питательные вещества, которые содержат огурцы, но в отличие от огурцов они просто могут храниться очень долго, если их правильно посадить и вовремя собрать. И если можно, или у меня уже совсем нет времени, есть минуточка, кабачки, пожалуйста, открой, я просто покажу. Так, ага, кабачки, ну это вот осень уже я собрала, следующую быстренько пролистаем картинки. Вот на этом хочу обратить внимание, значит, видите, вот такие трубочки остались, вы ролик посмотрите, увидите, я также прореживаю от листьев, от лишних листьев, для того, чтобы было больше света, чтобы они не болели. Дальше убираю цветок на конце плода, дальше следующую. Вот, чтобы не загнивали, потому что если цветок не убрать, они могут загнить. Следующий кадр. Так, это вот я собрала урожай, следующий. Вот видите, я выращиваю даже, они любят свет, любят, но я выращиваю даже на самых неудобных местах. Вот взяла шины, насыпала туда плодородной земли, и в саду под деревьями, под яблонями у меня растут кабачки. Следующий. Вот на этом я хотела бы остановиться. Вот видите, больной куст. Это осень, это 30 августа, то есть конец лета. Видите, какие кабачки выросли большие, те, которые я оставляю на хранение, я их оставляю, ну, чтобы они дозрели, да. Но вот просмотрела, и куст начал болеть, да. Но это тоже в шинах растут у меня, но специально этот кадр оставила показать, потому что если не посмотреть, в отличие от, если на огурцах больше пироноспороз, ложная роса, как вот вы слово, так, все, слово потеряла, ладно, то на кабачках больше, Владимир Алексеевич, роса, на смородине она мучнистая роса, да, извините. Вот на кабачках больше мучнистая роса. Чем мучнистая роса отличается от ложной мучнистой росы, тем, что низкая роса, это как бы белый такой, вот как мукой посыпали, да, и можно обработать, как только вы это увидели, листья нужно убрать и обработать раствором соды. А ложная мучнистая роса, там есть картинки болезней, вы посмотрите в роликах, это вот такие на листьях получаются желтые пятна, да, вот в принципе
Все, ну о тыкве совсем не рассказала. Так же, как тыкву, так и кабачки я ложу при посадке много крапивы. Уход подкармливаю, в принципе, одинаково. Но вот есть одна особенность. Как у огурцов мы убираем вот до 6-го листа, так у кабачков, ну, 10 сантиметров выросли первые плоды. Вот не допускайте перерастания больше 10 сантиметров. Почему? Опять та же причина. Корневая система еще слабая, они быстро начинают плодоносить, и для того, чтобы плеть окрепла, куст окреп, вот эти первые убирайте маленькими, молоденькими, чтобы их покушать, зато остальная плеть даст вам большой урожай. И еще одна тонкость о тыкве. Тыква, ее нужно прищипывать. Кабачки в основном сажаю кустовые, чтобы не прищипывать. Вот, если есть время, покажи тыкву. Значит, тыквы, вот только один момент. Тоже она растет у меня, тыква любит солнечные места, но места нет, как правило, и я сажаю ее здесь, прям следующий кадр. Прям вот вы видите, на ступеньках она лежит, вот в этом же саду, под яблонями, да, для нее это не страшно. Корень у нее очень длинный, но ее нельзя, так же, впрочем, как и кабачки, нельзя поливать вот по чуть-чуть. Если огурцы еще допускают, потому что у них вверху корневая система, то у тыквы корневая система уходит на глубину до 2 метров. И вот первый полив еще, вот как только она посажена, вот только появляются первые настоящие листочки, ей надо дать обильное питье. 1 раз в неделю, но 10 литров воды. Тогда почва глубоко проникает, корень глубоко проникает, а уже на такой глубине метр и больше она сама подтягивает себе, ну, добывает сама себе воду. Вот это интересная тыква, вы знаете, плеть сломалась, тут вот шифер стоит, да, плеть сломалась, думаю, ну все, погибло. Я ее прищемила просто обычной шпилькой, да, поставила бочку с дырочкой, с автопоилку, она укоренилась и стала, и выросла очень большая тыква, наверное, килограммов 5-6. Вот, вы знаете, что у тыквы в каждом междоузле есть такие корешочки. Ну что о тыкве могу сказать? То же самое, нужно ее над 6-м листочком прищипывать, тогда вот эти боковые плети, они дают урожай. Но оставлять на одном кусту не более 4 плодов, тогда они вырастут крупными и дадут вам, ну, хорошие, успеют вызреть. Ну, очень быстро прям. Спасибо, Лариса Григорьевна. Тут нам еще задают вопрос, что ВКонтакте мы вас не нашли. Еще раз повторите, пожалуйста. Так, ищите меня ВКонтакте. Кулиш Лариса, город Чебоксары. Увидите мою фотографию, это я. Там клуб, на первой есть клуб садоводов, на стене выложены все ролики. Ищите клуб садоводов «Родная земля», там выложены все ролики и все материалы. В Одноклассниках тоже я нигде не шифруюсь. Кулиш Лариса, город Чебоксары, и все точно так же. Спасибо. Владимир Алексеевич хочет сделать небольшое объявление. Завтра будет день картофеля на контуре. И, в общем, хотела сказать, что это не республиканский день картофеля, а всероссийский. Очень большое количество будет гостей. Так что приглашаю всех на день картофеля. Кто-то там не только картофель, там и удобрения, все что угодно будет. И можно приобрести семенной картофель для посадки. Объявили то, что если у кого-то нет возможности, там нет машины, даже вплоть до доставки на дом будут такие услуги. Организованная доставка на дом будет картофеля, да. 30 сортов будет завтра на продажу на первом этаже, на посадку, посевной картофель. Будет четверг, пятницу, в субботу не точно, но четверг-пятницу будет, 2 дня точно будет. Спасибо. И опять вкратце в завершение занятия про книжки скажем. Вот. Книга Лихарев Владимир Спиридонович «Лекарство с огорода».
Многолетний опыт выращивания экзотических лекарственных растений, чудо овощей и фруктов отразил в своей книге саратовский селекционер-любитель Владимир Лихарев. Следующая книга небольшая, Плеханова Мария, называется «Актинидия, лимонник, жимолость». Рассмотрены агротехника, размножение, выращивание этих растений в условиях нечерноземья. Следующая книга у нас «Все об овощах» из серии «Советы огородникам». У нас таких книг несколько, а вот именно конкретно эта книга посвящена огурцам, фасоли, бобам, гороху. И из журнала «Приусадебное хозяйство», так, статья «Приусадебное хозяйство, 2018 год, номер 3». Статья называется «Огурчики грунтовые. Эконом-технология». Автор из Рязанской области описывает свой опыт выращивания огурцов в открытом грунте. И еще одна статья, тоже из «Приусадебного хозяйства», 2018, номер 1. «Секрет вкусного огурчика». Вот такая вот статья с такими красивыми фотографиями. Вот. На этом у нас сегодня все. Я хочу сказать, что следующее занятие будет 10 марта, но оно состоится в 14 часов, а не в 13.